Всем привет! Привет! Мы рады снова встретиться с вами, наши дорогие зрители, здесь у нас на канале из города на дачу. Мы с Ромой немного отдохнули и сейчас готовы приняться за работу, продолжать ремонты и снимать для вас интересные видео. Да, например, я сегодня хочу сделать здесь, в нашей спальне, на этой стене напротив, красивые, а главное, функциональные полочки. Надеюсь, что у меня это получится, потому что Викочка давно уже меня об этом просила. Ну и также мы продолжим ремонт в зале. Ну и сейчас давайте перейдем туда и посмотрим, какой там объем работ нас все-таки ждет. Да, пойдемте. Ну и сегодня я продолжу реставрацию вот этой старенькой советской стенки. Эту реставрацию мы с вами уже давно ждем, обсуждаем ее активно в телеграм-канале у нас. Ну и сегодня я зашпаклюю все неровности, которые имеются на фасадах. Также снимем старые ручки, которые в процессе мы вымоем и перекрасим. Ну и для начала нам нужно будет всю стенку выкрасить в один белый цвет. Я, конечно, переживаю, это очень большой объем работы, ну, постараемся успеть его сегодня сделать. Я тебе буду помогать. Обязательно. А к нам тут пришли котики, соскучились за нами, попрыгали к нам на руки, сказали, мы вам тоже будем ремонт делать, помогать, да? Вы нам точно поможете. Немного ранее я показывала, как мы разобрали шкаф, освободили от всех вещей и также сняли старые узоры на дверцах. И теперь с помощью акриловой шпатлевки по дереву замажу все трещины, дыры и по ходу работы сниму все ручки на дверцах. Наконец-то замазала все эти мелкие трещинки, все щели. И сейчас подожду, пока высохнет шпаклевка. Сниму все дверцы, отнесем с Ромой их на улицу и там уже буду шлифовать. Вообще у нас эта комната вместе с кухней это самые темные две комнаты в доме. Но за счет того, что сегодня очень солнечный день, поэтому здесь так светло. Но хотелось бы, чтобы так светло и уютно здесь было всегда, поэтому, конечно, мы решились на перекраску этой темной мебели. Ну и, конечно же, мы изменим тут, поменяем плед на кресло и на диван. Вот, ну и что там сделаем с полом. Ну, посмотрим. А здесь мы с Ромой поехали на рынок, чтобы приобрести некоторые строительные материалы. И пока Рома занимается покупкой, я решила подкормить местных собачек и также пошла посмотреть цены на профлист, который в будущем нам пригодится для постройки забора. Нам очень понравилась вот такая расцветка под деревом. Также были другие яркие цвета. И вот такой вот синий забор у нас уже был. И я знаю, что многим моим зрителям он не очень нравится. Ну и нам как бы за эти годы он тоже поднадоел, этот синий цвет. Поэтому, скорее всего, что выберем что-то другое. А с другой стороны, я увидела листы в сером цвете, также цвета льна. Мне вот кажется, что серый цвет, он вообще такой нейтральный, и он никогда не надоест и под все подходит. Ну, в общем, есть еще время подумать, прицениться, и я думаю, что на этот счет вы что-то нам тоже подскажете в своих комментариях. Так, ну а у нас выпал снег. Наверное, сейчас где-то +2, +3 градуса. Он уже потихоньку тает, но настроение все равно такое зимнее и ясное. Сейчас приготовлю рабочее место и буду делать полочки. Здесь позаметаю немножко снег, чтобы было работать удобно. Я не поскользнулся и не упал. А то работа закончится очень быстро. Ну и со стола тоже снег уберу и повытираю, чтобы он был сухой. Не знаю, сейчас вам видно или нет, но розы стоят зеленые.
середина января, да? Хорошо, хоть не цветут. Погода очень теплая в этом году. Сейчас в сарае возьму старый линолеум, буду подлаживать его под инструмент, чтобы он не мог. Так, вот он, этот кусочек. Он грязный, старый. Мы вначале хотели его выкинуть, но теперь обрадовались, что этого не сделали. Вот здесь я его положу и поставлю сверху сварочный, чтобы он не ржавел и не мог. Так, вот сюда. Вы, наверное, думаете, зачем я принес сварочный, если я буду делать деревянные полки? Это вопрос разумный. Но сейчас на ваших экранах появится картинка с идеей этих полочек. Я ее увидел на Пинтересте, и показалась идея очень даже интересной. Итак, как вы увидели, идея состоит в том, чтобы сделать такие железные рамки, прямоугольные, квадратные, одни узкие, другие широкие. Вот, покрасить их в черный цвет и там уже сделать эти полочки. Я взял вот такую трубу 20 на 20. Как раз она будет и не сильно толстая, и не сильно узенькая. Так, и сейчас нарежу подходящие куски. Вначале, может быть, сделаю такую квадратную, самую простую, 35 на 35, там есть размеры. Вот, сейчас одену маску и болгаркой отрежу подходящие куски. Так, 35 на 35, да? Раз, два, три, четыре. Вот такие 4 ровные кусочка у меня получились. А теперь их нужно срезать с краю под углом 45 градусов. У меня есть такой вот угольник магнитный. И если его поставить так ровненько, то как раз 45 и отрежется. Чтобы потом сварить ровный квадрат. Так, сейчас выставлю аккуратненько и начерчу. Вот примерно вот так. Вот, ровно 45 градусов. А теперь болгаркой срежу все эти углы. Ну, теперь на магнитном угольнике выставляем этот угол 90 градусов, чтобы он получился ровненький-ровненький. Так, а ну выравниваем. Вот. Маленькая щель осталась, но это еще и лучше. Так этот угол будет лучше провариваться. Вот такие вот ручки. Хочу их почистить хорошо, вымыть. В этом мне поможет такой легкий раствор из уксуса. Я насмотрелась в интернете, как их вообще очищают, ржавчины. Но у меня здесь ржавчины нет, а просто налет вот такой какой-то жирный, такой вот желтоватый, некрасивый. Я хотела, конечно, их заменить, а потом думаю, да ну зачем? Они по-своему очень оригинальны, красивые, и тем более время их совсем не испортило. Вот, нужно только их немного вымыть от этого налета. Вот, ну а налет мы сейчас сделаем растворчик, хорошо вымоем, вот, и потом я их перекрашу. Я так рад, что у меня появился сварочный, и теперь я могу делать всякие такие проекты из железа. Так, запускаем. Ага. Выставлю ток. А, кстати, он уже стоит. Да, 73. Ну, может быть, 80 поставлю. Так будет в самый раз. Так, выставил на столе ровно наш квадрат. Одеваю маску, перчатки и прихвачу вначале с этой стороны, потом переверну с другой. Потом выровняю, а потом уже буду все хорошенько проваривать. Так, заземление. Ой.
Так, прихватил. Здесь разок, здесь, здесь и вот здесь. Сейчас покажу, ровно выставил квадрат или нет. Ну, довольно-таки ровно, да? Нормально. Теперь буду хорошенько проваривать, а потом зачищу, чтобы не было видно швов. Все, отлично, сварщик. Немножко проварил. Еще теперь с краев и с середины тоже проварю. Кстати, я не говорил. Так, сейчас выключу сварочный. Варю электродом двойкой. Сначала взял тройку, но что-то нам мне не понравилось. И прожигает металл. Делаю меньше силу тока, начинает липнуть. А двойкой вообще самый раз. 80 сделал и... О, все, не оторвешь. Отлично. Как мы ждали эту погоду, ребята. Вообще красота такая. Жужа скулит, просится на прогулку. И еще покажу вам, буквально вот вчера, до вчерашнего дня у нас же стояла плюсовая погода, и уже такое настроение что-то посеять, посадить, поэтому вчера вот здесь я высаживала чеснок с ромой, вот, и там, вот тоже палочки видны, там тоже чеснок. Я понимаю, нужно было посадить еще осенью, но нам как-то не до этого было, тогда вообще ничего не хотелось не садить, вот. Но здесь погода позволяла, поэтому мы вот посадили чеснок, вот. Ну, надеемся, что он к весне как раз уже вырастет. Не знаю, такой вот опыт будет у нас. Посадка чеснока в январе месяце. Кто тут скулит? Кто скулит? Это Жужа скулит, на прогулку просится. И Альфуша. Ой, хитрушевые. В общем, собачек я оставляю дома, когда куда-то иду одна. Вот. Если мы с Ромой идем, конечно, мы их берем с собой. А так я одна с ними не справляюсь. Ой, вишневый сад, какая красота! Как вы долго ждали этого снега! И вы знаете, вчера высаживаем чеснок, вот, и загоняем лопату в землю, как бы переворачиваем, а земля у нас наполовину сухая. В общем, надо, чтобы такой вот снег еще несколько раз прошел, чтобы как-то хоть пропитался верхний слой земли. А иначе я даже вообще не представляю, что это будет, что будет с деревьями после такой засухи. Ну, надо, чтобы побольше снега еще выпало, тогда все будет хорошо. Фух. Ну что, наверное, больше 3 часов варил и зачищал я эти рамки. Получилось 5 штук. Это 5-я. Так, сейчас попробую вспомнить размеры. Это 75 на 25, 35 на 50, 35 на 20, 35 на 35 и вот это 35 на 65. Ну что, теперь осталось только их покрасить. У нас есть черная краска, которой я турник красил, но она такая не очень. Она и вонючая, и разводов много. Поэтому мы завтра поедем, завтра с утра возьмем краску черную в баллончиках, а наматывая, и думаем, что будет это красивее. Чтобы рамки сильно не заржавели, занесу их в дом. Ох, ну так, если все вместе соединить, довольно-таки тяжелая получается. Ну и пособираю весь инструмент. У нас же появился новый фрезер,
И это даже лучше, чем тот прошлый, который в пожаре сгорел. Он помощнее. Прошлый был на 1300, а этот на целых 1900 ватт. Ну и по ощущениям он так более тяжелее и мощнее. А еще тут всяких приспособ много. Пылеотводы разные. Упоры. Такой. Со всем этим еще я буду разбираться. Вот такой с колесиком есть. Разные цанги. А это мне нравится тоже. Это центр, чтобы делать такие круговые вырезы или выемки. Ну, в общем, буду учиться. Сегодня потренируюсь на полочках, а потом дальше буду развивать свои навыки. Надеюсь, что этот уцелеет и не сгорит у нас больше. А еще на рынке я приобрел вот такой набор фрез. Кажется, за 1200 или за 1300 рублей. Он очень похож на тот, что у меня был раньше, только покрашен в синий, а не желтый цвет. А так, в принципе, отличий нет. Что мне очень нравится, что здесь есть такие рисунки и показано, что можно сделать с помощью каждой фрезы. Так, ну я думаю, возьму вот эту самую большую фрезу. И не вытащишь. О. Она самая большая и самая красивая. С помощью нее будем делать сегодня полочки. Персик, ты пойдешь на улицу гулять? Скажи, там холодно, не пойду, лучше здесь, на стульчике. И пока есть время, возьму подходящие доски. Вот одна такая большая, это на самую широкую рамку. Так, такие, чтобы были более-менее чистые, чтобы меньше с ними возиться. Но и не совсем дырявые. Вот. О, гляньте, какая хорошая. Так, ага. И вот такую возьму. Раз, два, три. А вот эта длинная на 2 пойдет. Веснушка, ты удобряешь огород? Молодец. А Тома, гляньте, наверху сидит. Тома, ты там спряталась? Мы тебя видим. Так, сейчас быстро повытаскиваю эти гвозди. Так. А потом буду отпиливать по размеру. Ну вот и настало время, чтобы снять все дверцы, также вытащить все полочки. Снимаю дверцы с помощью отвертки и шуруповерта. И хотя у нас нет своей мастерской, шлифовать в доме я не буду. Отнесу сейчас все детали на улицу, и в принципе на улице тоже неплохой вариант, чтобы выполнить все грязные работы. Отпиливать мы будем торцовочной пилой. Хорошо, что она уцелела. Ей можно и ровно отрезать, и очень быстро. Вот так вот. Правда, она пылью припала. Ну ничего, мы сейчас поработаем, а потом обдуем ее. Одеваем защитную маску и запускаем агрегат. Получилось у нас 6 отрезков доски, 65, 50, так, 35, 2 по 25 и 1 20. Сейчас их хорошенько будем шлифовать шлифмашинкой, а потом уже обрабатывать на нашем новом фрезере.
Для шлифмашинки у меня есть два круга. 80-ка мелкая и 40-ка, это более крупная. Вначале пройдусь большой, а потом уже зачищу, чтобы было гладенькая мелкой. Хочу, чтобы вы увидели разницу между незашлифованной и зашлифованной доской. Это гладкая, аж приятно трогать ее. Ну и после того, как Рома завершил шлифовку своих деталей, за шлифовку принялась и я. Здесь на дверках, вот если вам видно, есть такие вот пеньки пластиковые. Это когда я снимала узоры, они остались, и я переживала, не хотела их выколупывать, потому что тогда я бы полностью здесь все испортила, эту гладкую поверхность. Но думаю, оставлю до шлифовки. И, в принципе, шлифмашинка хорошо справляется. Зерно 80-ка отлично снимает, все счесывает, и все теперь становится гладким. Думаю, ну, фух, теперь можно продолжать работу, не бояться, и поверхность останется ровной и гладкой. Так, доски на месте, рамки для примерки тоже здесь, фрезер здесь, маска здесь. Осталось только сходить в сарай и взять там струбцины, чтобы хорошо доски зажимать. И можно было удобно делать нужные, нужные узоры. О. Так, вот они у нас здесь висят. Такие мощные, хорошие брал. Одену вот такую штуку. Такое забрало, хоть я и буду работать в маске, но это тоже лишняя защита не помешает. И выставлю высоту, или вернее глубину фрезы. Вот здесь такая штучка есть, крутишь ее, и глубина выставляется. Так, примерно вот так. Закрепил. Вначале потренируюсь на ненужной, на необработанной доске, а потом уже на хороших, потому что боюсь испортить. Так, скорость... Какую? Ну, может, 4, наверное. Всего 6 скоростей. На 4 выставлю. Так, ну. Ага. Понял. Так, ну, сейчас будем пробовать. Такой получился узор, довольно-таки ровный и красивый. Потренировались на черновой доске, а теперь буду делать настоящие полки. Ну, супер! Ой, даже маску сбросил от радости. 2 полочки сделал, сейчас ближе покажу, как получилось. Вот обычная доска, да? Такая угольная, и это уже красивая. Супер!
не забывайте еще одевать маску, чтобы не вдыхать эту древесную пыль, потому что она очень опасная для легких. Я сейчас тоже одену. Ну и доделаю еще эти 4 полочки. Если вы себе придумаете брать фрезер, то берите, конечно, помощнее. Тот, который был поменьше, доска немного подгорала, ему сложнее было. А этот справляется со своей работой вообще на отлично. Фрезер снимает фаску хорошо и ровно, но все равно, видите, здесь есть еще мелкие заусеницы, которые нужно снять наждачкой, что получилось вообще красиво. О, другое дело. Вначале мы хотели покрыть полки лаком цвета или дуб, или орех, но, к сожалению, у нас этот лак закончился, либо сгорел, остался только такой вот бесцветный акриловый лак, пропиточный. Поэтому мы пройдемся им, и, как говорят, это будет так улучшать естественную структуру древесины. Что-то такое я слышал. Так что пройдемся, пропитаемся, и полки сохранятся надолго. Котики. Я дверки не убрала, они тут играют в прятки. Смешные такие. У нас на рынке, кстати, купили вот такую вот эмаль, черная, матовая, акриловая, вот, и ею сейчас я покрашу все вот эти металлические детальки. Вот, не люблю красить в доме с распылителя, поэтому здесь покрашу, а домой занесу уже, чтобы там все высыхало на таком вот разносе. Так, ну что, приступим. Рома! Да-да. Тебе что-нибудь покрасить уже? Конечно, сейчас я... Ага, неси. Да. Эти ж надо рамки еще покрасить. О, хорошо, сейчас тогда я окрашу свои детальки. Таким же цветом мне, Хорошо. чтобы были красивые. Так, тогда надо как-то все это разместить. В общем, сейчас. Гляньте, какой у нас сегодня красивый закат. Не знаю, камера передает или нет, но такие насыщенные цвета. Розовый, фиолетовый, оранжевый, серый, да, синий. Да. Красота. Красота. Супер. На рассвете, кстати, тоже так, когда солнышко встает. С другой Я прям стороны, смотрю, да? что такое красное, перепугалась, встаю, смотрю, а это рассвет, и вот тоже такой красный-красный горизонт. Да, это такие и восходы, и закаты морозные, Да. да, самые красивые. Красивые. И у нас здесь в поселке красиво. Так, ну что, наступил вечер. Мы приступаем к нашей самой большой перекраске, которую когда-либо мы делали. Да, я собираю краскопульт, и будем первый слой, да, будем красить белой краской. Краска акриловая для радиаторов. Да. Взяли мы 2,5 литра. Надеемся, что этого хватит. Ну, посмотрим, да. Так, я тут принаряжаюсь. Одела самую грязную одежду, потому что я когда крашу, краска на мне всегда. А я праздничную одел, ничего страшного. Смотри, что я нашла. Вот такой стаканчик и вот такую рюмочку. 100 граммчиков можно потянуть. Это когда-то покупали очень много таких стаканчиков для рассады.
Вот. Это будем набирать, да, краску? Ну, да, я думаю, так будет удобнее. Так, все, я готова. Ты готов? Ну, пробуй. Ну, Назад дороги нет. только Поехали. вперед. Да. Давай. Как все волнительно. Так, ну что мы хотим сказать? Краска пульт красит отлично, но помещение не проветривается, и такие маски, они не помогают. И нужны такие хорошие респираторы. Поэтому вот эта краска, что мы уже навели в краскопульт, мы ее все равно используем. Наверное, покрасим Пойдем на на улице, улицу, там двери, дверцы да. покрасим. А вот все, что тут, Будем красить кисточками и валиком. Да, это будет, конечно, медленнее, но зато меньше будет. Ну, очень жалко. С Вредного краскопульта отличная вообще покраска идет, просто шикарная. И быстрее намного. Ну что ж поделать. В следующий раз подготовимся лучше, да? Так, пойдем на улицу. Так, 4 полки с рамками уже сделаны, осталось последнее. Так, помещаю на место. Так, как видите, я вырезал вот такие углы на досках. Это для того, чтобы они хорошо одевались. Так, примерно ровно выставляю и одеваю. Плотненько-плотненько получается. Здесь уже и персик с веснушкой пришли мне помогать, да? Котейки. Интересно вам тут все? А теперь вот берем такие саморезы, и сзади я специально просверлил отверстие и прикручиваем эти полки, чтобы они хорошо держались. Видите, вот так саморез и прям в деревянную полку. Хорошо закручивается и будет держаться отлично. Персик, вот ты уже любитель всяких полок. Текс, а ну смотрите, ровно. Наверное, вот эту немножко повыше. Вот так, да? И вторую закручиваем тоже. Вот. 5-я полочка готова с рамкой. Теперь буду звать Вику. Будем помещать на место, на саму стену. Самое главное повесить ровно, чтобы получилось красиво. Давай помогу тебе. Хоть отвлекусь от своей покраски. Это все крашу. Конца и края нет. Вначале Так. будем центральную вешать, вот эту длинненькую. Давай, буду держать. Так, где-то вот так примерно, да? Угу. Сейчас я уровень возьму. Ага. А то у меня всегда все криво. Тык. О, хорошо, что он магнитный, да? Ага. Не падает. Готово. Так, одна полочка на месте. Поехали дальше. Так, вот это. Вот где-то здесь, да? Чтобы расстояние здесь было, наверное, сантиметров 5-6. А я по картинке смотрела немножко меньше там. У нас большая стена, можно нам и больше. Хорошо. Так. Нет, наоборот. Вот этот ниже. Угу. Вот так. Ну, примерно. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Все. Все, ура! Ура! Какая красота! Красиво, да? А вы что скажете? Напишите, пожалуйста, в своих комментариях. И хорошо, что можно будет проходить и не затрагивать, да, плечами, головой не биться. Не Тем более, цепляться, что да? они тут скошенные Угу. немножко.
Здорово. Вот хорошо, что мы не сделали их шире. Мы как раз Отлично. думали, делать, не делать шире. Вот это самый идеальный такой вот размерчик для них. Здорово. Вот это красота получается, Викулечка. Да. Хорошо, ты расставила. Ну, пока расставили то, что имеется у нас, вот. Ну, а так в этой комнате, вообще здесь в спальне, не хватало нам озеленения, поэтому, скорее всего, что на этом уголке, как я его называю, мы теперь разместим разные растишки, может быть, искусственные, может быть, настоящие найдем, такие, чтобы вот свисали, вот такие вот хотелось бы растения посадить здесь. Как раз окно напротив здесь, и будет много света получать, я думаю, что здесь им будет комфортно и будет очень красиво с ними. А тебе, Рома, спасибо большое за такие классные полочки в нашей Спасибо, спальне. я старался. Они очень-очень мне понравились здесь. Спасибо тебе большое. Пожалуйста. А теперь давайте пойдем глянем, как мы там стенку эту покрасили. Тоже очень красиво Пойдемте. получается. Ага. Так, Викочка здесь просидела несколько дней. Перекрашивала. Мы вдвоем. Я немножко меньше, а ты столько слоев перекрасила. Здесь, наверное, 3 слоя, там внутри по 2, да? И там, наверное, тоже 3. Я вроде бы старалась идти по порядку, но все равно получалось. Где-то больше уже слоев, а где-то еще нужно будет докрасить. Мы, кстати, выкрасили, да, все, ну, тут немножко осталось, 2,5 литра. И мы докупим еще, скорее всего, что литр, баночку краски. Минимум да. литр надо еще Минимум, точно, да. Вот, ну, результат здесь еще пока не законченный, но большая часть работы здесь уже сделана. Вот это мебельным магазином здесь очень пахнет Это теперь. точно. Да. В общем, здесь у нас еще не законченный результат, но в следующих роликах мы будем показывать процесс нашей переделки. Вот, уверены, он вам понравится. Ну, а сейчас будем заканчивать это видео и прощаться с вами, дорогие наши зрители. Да, спасибо, что вы с нами, спасибо, что смотрите наши видео. Ждем ваши лайки, ваши хорошие комментарии. Всего доброго! Пока-пока!